С настанием погоды предприемцы нашего места продолжили инициативу с ремонтом дорог. Определенное количество предпринимателей собрали небольшую сумму и своими силами, своими руками бетонируем дороги. Мы забетонировали одну яму возле магазина квадратный метр и решили здесь забетонировать две ямы, чтобы не перекрывать полностью дорогу. Через 3-4 дня, когда она подсохнет, перекроем вторую половину и забетонируем этот кусочек дороги. По деньгам это вышло где-то примерно около тысячи гривен. Ну, не считая, как бы, рабочую силу по затратам. То есть это был щебень, цемент, вода, ну и свои, свои инструменты своими руками. Предоставил магазин, квадратный метр э, двоих человек и мои работники шино, шиномонтажа. Как ни странно, ну, шиномонтаж на сегодняшний день ремонтирует дороги в помощь водителя. Действительно водителя э, Я так понимаю, это дорога, которая вот возле вас находится? Да, недалеко от нас, это перекресток Багуна заводская Была очень огромная яма, я даже несколько раз замечал здесь остатки дисков, которые здесь остаются. Яма очень большая по центру дороги. Ну, что-то надо делать в этом городе. Мы живем в этом городе, мы его любим, надо что-то делать. И хотел бы еще призвать не без различных людей, других предпринимателей, у кого есть желание. Периодически мы собираем определенную сумму денег, когда что-то собрали, назначаем какой-то день, своими силами, руками будем продолжать дальше их ремонтировать. У кого есть возможность и какое-то желание, приходите. Кто с деньгами, кто с руками, кто с лопатами. Потому что на сегодняшний день, насколько я знаю, с Киева дали нам только 10% денег от той суммы, которая нужна на весь город. Было бы хорошо, чтобы такие большие магазины в желтых водах, как Кишеня, Помпе, Брусничка, АТБ, к ним подъезжают грузовые машины и привозят товар. Естественно, они разбивают эту дорогу. Я понимаю, что они платят налоги, но хотя бы какую-то помощь оказать этому городу на это же асфальтирование или бетонирование хотя бы. Я понимаю, что бетон это не настолько практично, но это намного дешевле, с небольшой суммой можно сделать побольше объема. Сколько вы рассчитываете, оно простоит здесь? В прошлом году мы бетонировали улицу Маяковского, Атом Инвест, Буд бетонировал, и также предприниматели сбрасывали с деньгами. Ну вот она год простояла. Про она с прошлого года, вот год она отстояла, и проблем нет. Может быть еще ну, будет стоять больше, не будет, не знаю, но это хоть какой-то выход.